Всем здравствуйте! Если захочете сделать такой камин, он делается очень просто, очень быстро. Берется, значит, гипсокартоновые, сбивается каркас. Попросила сына, он сбил буквально за 1,5 часа, наверное. Вот, кирпичики я брала, то есть формы кирпичей брала. В общем-то, рекламировать не буду, берете в любом хозяйственном магазине. Делаете формочки кирпичей различные, значит, длины, ширины. Вот, обкладываем все. Отливала я эти кирпичики из гипса. Очень быстро, советую. Прям вообще моментально выливаются. Буквально за 15-20 минут уже готов кирпич вот такой полноценный. Прям, знаете, очень удобно, очень хорошо. Советую всем. Вот, что еще? Залакировала на водоэмульсионке, значит, красочка у меня бралась. И баллончиками из распылителя такие, знаете, продаются. Захотелось вот немножечко золота, захотелось немножечко бронзы. Вот сюда добавила и попросила на день рождения взять вот такой вот каминчик сына. Он функциональный, все греет. Камин мне немножечко не устроил, то что вот был не фон как бы. Вот это вот золото мне не нравилось, но никуда не денешься, и пришлось мне вот это вот золото поразбросать везде. То есть и я и вот здесь как бы пораспылила, и вот здесь, в общем-то, распылила золотом. Сюда из фикс прайса рассыпала вот такие вот шарики, очень они мне уж понравились. Вот вниз я положила вот такие вот, как будто бы имитация дров. И, в общем-то, залакировала, и все. Служит как полочкой. Вот, смотрите, у меня цветочки стоят. Все, в общем-то, гармонирует. Сверху у меня вот такая вот шторочка дочь мне делала. И с бамбукой, и нанизывали ракушечки. Все, в общем-то, элементарное просто называется. Тут вот бусинки еще немножечко. Вот такая шторочка. Симпатичный каминчик получился у меня. Пишите лайки, как вам тоже понравился, не понравился. Вот форма мне вот такой вот захотелось именно формы. Всем всего доброго, до свидания, до новых встреч. Пишите комментарии, лайки ставьте и дизлайки, если вам не понравилось. Всего доброго.